Всем привет! Сегодня я буду проходить Schoolboy Runaway. Погнали! Ненавижу эту рекламу. Так, для начала врубаем комп. Так. Так. Угу. Музыку ни в коем не включаем. Можно один разок. Только YouTube, пожалуйста, не бань за это. Давайте. Да вроде ты ничего не забыл. Да забейте уже! Мне кажется, Или что? опять мне мерещится, что что-то. В смысле? Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Все уже одну жизнь отдали. Прелестно, я бы даже так сказал. Подметаем траву, шиза. Только не говори свою фразочку. Быстрее! Да. А вы знали то, что тут можно присесть? У меня реально тут можно присесть, и у меня какой-то был баг, и я мог приседать, и так реально было легче убирать. Ну мы что, тут все убрали? Не. Муравьи тут. Надеюсь, батя сейчас не скажет. Реально не скажет. А сейчас, наверное, 100 пудов скажет. А, кто прошел мимо окна? Ведь я на задании прошел. Так, ладно. Мы будем не в сам Schoolboy Runaway играть, а в метель. Так. Ой, продолжить. Вы чё, берем молоточек? Какого света там случилось? Черт, какого черта? Пилку по металлу не берем, ведь в демо-версии ее никак не использовать. Так что пилку по металлу мы не берем. Вот Фрэнк. Да все так тут. Можешь валить уже. Да. Уходи. Надоел. Один 1987. Вводим. Открыть дверь. Да ема! Давай, отодвигайся. Я шумлю. 1987.
Да блин, я не успел. О! Берем отмычку. Применяем. Ты... Да ема все заново. Такого черта. А я говорил. Давай только побыстрее. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Оба. Стойте. Там папе написали, надо. Да, ну, надеюсь, меня не будут. Не скоро будут проверять. 1987. Запоминаем код. Да какой сохранить после входа? Не-не-не-не-не. 1987. Это чтобы не придать сложности, чтобы Фрэнк не поднял лифт. Знаю я, он такое может. Все, больше умирать нам ни в коем случае нельзя. Я уже думал, это Фрэнк говорит. Ах ты. Хотя... Погоди-ка. Стой, стой, стой. Не-не-не-не-не, не разжимай пока тиски. Такого, 1987. 1987. Быстрее. Все, мы тут. Надеюсь, я ничего не забыл. А он уже вошел. Я был! Самый гениальный вопрос. Ну, все. Так, ой. У нас практически все готово. К прохождению. Ой, как же ее было так трудно ставить. Так. Сжимаем тиски. 1987. Открыть дверь. Кирка. Не-не-не-не-не, убрать засов. Господи. Сейчас такой волнительный момент. Господи, я так волнуюсь. Мне плохо. Мне реально плохо. Нет, нет, нет. Ух! Господи, я сейчас так волнуюсь. Да забейте уже. Давай, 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 быстрее. Я был. Он это замечает. Я забыл про это. Ну, ё-ма, это ж последний вроде жизнь. Ну все, мы уже вряд ли сбежим. Хотя стоп, не, мы можем сбежать. И чё? Так, берем спецрычаг, разжимаем тиски.
1987. Войти. Дверь. 1987. Быстрее, валим, валим, валим. Забыл. Нет. Фух. Поставил дверной засов. Быстрее! Я уж приготовился. Давай, давай, быстрее! Он реально уже выламывается. Ой, быстрее! О! Вот это баг! Люблю. Вот просто в демо-версии Метели, когда мы на компе Андрея играем, мы появляемся там, где мы погибли. Так что мы уже прошли в любом случае.